нас сегодня проект на все утро. Приделать камин, каминной доске. Камин разобрали. То есть, представляете, оказалось, что нужно вот такую сложную конструкцию делать. Сюда вставлять. В общем, если мы все это сделаем, я вам покажу готовый результат. Пока тут разруха. Кстати, бабушка Джонни вышивала. Это она нам на свадьбу подарила мама Джонни. Прямо вот нас вышивала. Мы такие олени сидим втроем. Наше семейство. Ну что, делаем ставки, удастся нам или не удастся. Уже 2 часа делаем. Вернее, Джон не делает, а я руковожу. Я ж не по закрутилкам. Ну что, промежуточный результат. На деревяшке, который муж набил, накрутился камин. Стоит уже прочно. Но у мужа уже нет времени сейчас это все доделать, поэтому съемки я продолжу вечером, когда он с работы вернется. Будем вставлять верхнюю стенку и стеклом все прикрывать. Ну, должно быть более-менее красиво. Если можно сказать, что оно красиво, потому что все равно это каминная полка под реальный камин. А фейковый камин самим налепить, ну, уже как налепим. В принципе, оно так хорошо смотрится, особенно когда стенку перенесем. Вообще будет супер. Вот, пришло время и снимаю итоговый результат. Что мы сделали? Получается, мы делали вот эти вот все плиточки, выкладывали. Внизу муж сделал из деревяшечки подставку. Мы выкладывали плитки. А вверху из гипсокартончика. Вот. Такая история. Малыш пришел. Здрасте. Отойди отсюда, я людям показываю. Сейчас что-то я тебе придумаю. И вот как камин включается. И вот такие вот у него режимы. Можно делать, получается, тусклее его. Можно ярче. Можно убрать синее, можно гореть синим. Синим такой, как это фэшн выходит. Мне синим больше всего нравится с этой плиткой. Ну и яркое вот такое вот все. Вот результат. Сложнее всего было сделать вот эти вот вставочки из деревяшек, чтобы прикрепить его. Мне еще нужно покрасить их сверху черным, чтобы когда человек подходит ближе, ну, оно не выделялось. Ну, буквально вот несколько метров назад, и ты уже это не видишь. Вот такая вот история. Не смотрите на меня, я сейчас газоны стригла. Вот. Так что все возможно. Эту каминную полку мы купили с рук у людей. А они купили в винтажном магазине, где антиквариат продается. Этой полки уже, наверное, лет 100 так точно есть, а то еще и больше. Единственное, что мы в ней поменяли, вот там вот видите внизу квадратики. Эти квадратики были другие, и один квадратик был утерян уже, когда мы ее купили. Просто была замазана, а с другой стороны, ну, я не знаю, насколько мы упростили или уменьшили ценность антиквариата. Ну, я же надеюсь, это не королевская полка. Вот, но мы поменяли эти квадратики, налепили другие и покрасили. Малыш, передавай всем привет. Все, он сейчас меня съест, надо идти кормить. Голодный малыш кушает меня. Кошмар, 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 кошмар.